Взвали нас на непонятный срок, потому что никто толком ничего не знает. Говорят, сначала было 10 дней, потом 45, а тут уже говорят, пока Путин войска не отведет, и начинается непонятка среди людей. Начинается, у каждого дома есть семья, которым нужно обеспечивать семью, у которых дети, у которых кредиты. А мы тут сидим, нам еще, допустим, как бы здесь тоже ничего не заплатили, потому что обещают, какая-то будет там, я не знаю, то ли зарплата, то ли что-то. Но мы пока еще об этом вообще ничего не знаем. Нам ничего, никто ничего не доводил. Это первый вопрос. Опять же, по сроку никто ничего. Говорят, ждите когда-то. А когда? Опять же, никто не, не изв... Неизвестно. Никто не стал в печати в военных билетах. Номер части не указан, ни оружие, ничего номер. То есть просто по приказу Укра... президента Украины и все. То есть, ну, да, считаю, Тут есть вы множество. как партизаны? Люди, которые как бы, служили... Смотрите, люди разного возраста, да, все правильно. Люди прошли... Кто-то служил 20 лет назад, кто-то 15, кто-то 10 лет назад. Люди за эти годы заболели, ну, мало ли, у каждого свое ранительное здоровье. У, у кого-то сердце уже негодное, у кого-то что-то куда-то, у кого-то спина. Людей, как бы никакой комиссии не было. Жалуйся, не жалуйся, пошел вперед. Сейчас человек будет идти, жара, он упадет и все. А знают на гражданке, что у него сердце больное. А здесь никто про это даже не думал, не спрашивал. Мы догляду не было, нет. Нет, никакого смотра не было. Только было, был вопрос: не было. жалуйся, не жалуются и все. Mm -hmm. А там по мере давления. Мы вот служим, видите, мы в чем мы служим? Вот парень служит в туфлях своих. Две недели мы ходим. Я пар... хожу в туфлях. В наряды, холодно, Это на... нормально. Мороз. Он Многие уже их супер клеем, клеит, клеит. Ноги мерзнут. Как бы я рую на гражданке, мы, мы там купим такую фирму, будем дома ходить, потому что они выносливые оказались туфли. Потом насчет детей. Вот, допустим, сказали, у кого двое детей, тот ну, не идет на сборы. Вот у меня трое детей. Жена ну, на костылях после аварии. И я здесь, 35 лет. Нам сказали, что как бы что-то будет платиться, как, что. Люди не решают. Люди, допустим, получали, кто 5, кто 10 тысяч на гражданке получал. Люди разные есть. Я не говорю за себя лично, я, у меня маленькая зарплата, тем не менее. А люди получали 5-6 тысяч, рассчитывали на свои деньги, на свою зарплату, брали кредиты. А теперь сюда попал, попало, и неизвестно, что с ним будет, с этим человеком. А кредиты-то висят. Банки от своих обязанностей ну, не отказываются. Так что я даже, даже, даже не знаю, как об этом думать. Люди разные, у людей разные, разные позиции, разные понятия. Так что и тре, хотят требовать от нас дисциплину, да, пожалуйста. Стараемся поддерживать дисциплину, как бы. Ну, стараемся, но тем не менее, нам уже как бы не 18 лет, которые призывались на срочку в свое время. Люди разные, у людей. Кто-то командует цехом, сейчас приходится, он рядом становится, пробует с него что-то выжать. Опять же, опять же, не тот вариант. Подход не тот к людям, просто-напросто. Просто yes. Так же. Именно, на командование. до людей. Мы за своих офицеров не говорим. То есть, своих, он просто молодцы. приехал, посмотрел и уехал. А если он должен здесь побыть, здесь Пожил, пожить, бы, покушать поладочка. то, что едим мы, там палатки, то есть это полевой выход он для всех, для полка, он командир полка, он должен быть с полком. Нет. Командир полка как бы здесь тоже находится, он есть. Но у нас парень есть, который получал на срочной службе две пайки, да? А ему дали на завтрак банку кильки на сухом пайке. Как, как, как это И понимать? Без хлеба. И без хлеба. Как, как ему прожить на банку кильки этому парню? Сколько... Который получал 2.02. Две пайки на срочной службе. И на меня посмотрите. Тебе хватит. Вот. Вот. Ну, сколько ему надо покушать, сколько мне надо поесть. Так что. За своих офицеры, свои офицеры молодцы, за этого русов нету ничего. Нет, пускай они ходят, пускай подойдут воды и попьют, например, с этой Да, бенчика, вода, привезли, с лучей, которая... вода с соляркой. Попьет, Она столит не А что там да. Так, а в остальном, как бы, все нормально. В остальном Питание все хорошо. Природа, чистый воздух в спальниках в теплых, на кроватях, все нормально. На пружинах. не ну, спальники дали, спальные мешки у нас есть, мы отдыхаем, нормально. нету. Тепло, в палатке тепло, хорошо, уже как бы сейчас питание нормально, жить можно. Люди, тем не менее, цивильные, помогают, видим, что везется, везется сало, консервация, все, людям спасибо большое, помогают. Потому что каждый знает, что у кого-то где-то сын тоже в таких условиях где-то где находится, люди помогают, все нормально. Подібні заходи, а саме проведення низки навчань з підрозділами Збройних сил України, вони пов'язані, перш за все, із загостренням ситуації з нашим східним сусідом. І ці заходи проводяться фактично по на всій території України, особливо в західних. В східних, північних і південних регіонах України на полігонах, навчальних центрах і інших місцях, призначених для проведення подібних заходів. Скільки вони триватимуть, стільки, скільки буде потреби проведення цих заходів. Призов буде тривати аж до указу про демобілізацію. Щодо фінансового забезпечення, всі військовослужбовці, які перебувають в Збройних силах з числа військовозобов'язаних, по-перше, забезпечуються по тих самих нормах, по яких забезпечуються Збройні сили України, а саме військовослужбовці служби за контрактом. Тобто офіцери, які перебувають зараз на військовій службі із числа офіцерів запасу, забезпечуються так само, як офіцери Збройних сил України, військовослужбовці з числа солдат і сержантів забезпечуються як солдати і сержанти контрактної служби. Щодо грошового забезпечення військовослужбовця контрактної служби, вони сягають вже понад 2 тисячі гривень, 2 тисячі гривень і більше. До 4 тисяч гривень тих військовослужбовців, які мають велику вислугу. Щодо грошового забезпечення офіцерів, молодші офіцери починаються від трьох тисяч гривень. Чорними хмарами вкрита руїна, вітер на згарища грізно гуде, Мов дика пустеля лежить україна. Жиді дівчина і месени каже, Де? раз два до бою, не шкодуй із собою, меч піднеси від на лідий, ви до кулі на бою, ви за вітчизну, поляж головою за Україну перед, перед, перед тапий.

22 Все чекають, всі, всі. Люди чекають тільки однієї дати, однієї, коли буде закон про демобілізацію. Люди у нас золоті, всі, всі нормативи виконуються, все гарно. Тобто проблем я не бачу взагалі. От так, командир з воду, старший надихнув. Привіт, і близьким. Да. Сумська область, вас з Ваши с области все время Я приду привет город Полтаву, я приду привет по ГТР и привет в село Броварка. Город Хюлы, жене и дочке привет. Город Лебедин, привет. По ГТР Шепелевка, всем привет. Это лишь привет. Спасибо, ребят.